Слова из Библии. Первое послание Тимофею, 5 глава, 8 стих. «Если же кто-то о своих, а особенно о домашних, не печется, тот отрекся от веры и хуже неверного». Рассказ «Стук сердца». Это было последней каплей, которая переполнила ее чашу терпения. «Ну все, хватит! Мама, я так больше жить не могу!» – закричала истошно Маргарита в кухне, и только потом Степан почувствовал запах горелой пластмассы. Он кинулся на голос жены и увидел, что в кухне находились двое. Жена, которая держала в руках то, что осталось от электрического чайника, и его 80-летняя теща, смотрящая непонимающими глазами на свою разгневанную дочку. «Что опять случилось?» – спросил Степан, хотя он уже и сам понял, что произошло. «Да вот, представляешь, она поставила электрический чайник на газовую плиту и зажгла газ!» – воскликнула жена. «Чаю решила попить. Мало того, что она спалила чайник, но ведь могла устроить пожар. А что, если бы нас не было дома? Нет, все, больше я так не могу. Завтра же начну оформлять ее в дом для престарелых». Теща, услышав такое, посмотрела на дочь странными глазами и молча пошла в свою комнату. «Ты это серьезно?» – спросил Степан у жены. «Еще как серьезно!» Маргарита все еще продолжала говорить на повышенных тонах. «Да сколько же можно это терпеть? У меня уже никаких сил нет!» Степан сказал: «Сколько нужно терпеть, столько и будем. Это же твоя мать!» Он аккуратно взял из рук жены обезображенный чайник и добавил: «А за чайник не переживай, я новый куплю». «Не успокаивай меня», – нервно отозвалась жена. «Мне на работе давно уже советуют сдать ее в приют для стариков, а я все тебя слушаю. Но теперь буду действовать, иначе она спалит нам всю квартиру, и мы вместе с детьми отправимся на улицу». «Спалит так спалит», – Степан пожал плечами. «Значит, такая у нас судьба. Просто нам нужно перекрывать газ, чтобы она без нас не хозяйничала. И будем терпеть дальше». «Ну нет, хватит надо мной издеваться». Жена заткнула уши руками. «Все надо мной издеваются. И мама, и ты. Нет, я так больше не могу». «Я не издеваюсь. Она твоя мать, и значит, мы обязаны о ней заботиться», – сказал Степан. «Деменция – дело старческое. Это не излечивается. Кстати, и мы с тобой когда-нибудь можем этим заболеть». «Нет, нет, я терпеть такое не обязана», – перебила его Маргарита. «Дома престарелых для того и существуют, чтобы облегчить жизнь здоровым людям. Я хочу пожить спокойно, понимаешь? Я имею право пожить спокойно». «Нет, не имеешь», – твердо ответил Степан. «И я не позволю тебе этого сделать. Мы с тобой должны пройти это испытание до конца. Оно дано нам не просто так. Это Божья проверка. Говори, что хочешь, но в этот раз я поступлю так, как считаю нужным. Я должна всеми средствами защищать свой семейный очаг, и я его буду защищать». «А то, что она твоя мать, тебя это уже не волнует?» – спросил Степан. «Но ведь я буду навещать ее», – возразила Маргарита. «Ей там будет лучше, пойми. За ней будут присматривать, ее будут кормить. Она еще и спасибо нам скажет. Тут я на нее кричу, а там работают специально обученные люди, понимаешь? Мои нервы уже на пределе, и хватит уговаривать меня, я не ребенок».
Ну, хорошо. Вдруг согласно кивнул головой Степан. Ах, наконец-то ты согласился, вздохнула облегченно Маргарита. Я прямо сейчас отправлюсь по одному адресу. Я уже наводила кое-какие справки. Надо начинать. Да, хорошо, опять повторил Степан. Тогда я тоже уйду, и прямо сегодня. Подожди, куда уйдешь? Не поняла она. Еще не знаю, ответил Степан. Наверное, пока к брату. У него как раз жена уехала к дочке в другой город помогать с внучкой. Погоди, к какому еще брату ты собрался? К своему брату Володе. Я поняла, что к Володе. Но для чего ты решил к нему идти? Если из нашего дома уйдет теща, то вслед за ней уйду и я, спокойно объяснил Степан. Да ты что, с ума сошел? Ты меня, что ли, бросаешь? Нет, я тебя не бросаю, ответил он. А что же? Что же ты делаешь? Удивленно спросила Маргарита. Я бросаю незнакомую мне доселе женщину, задумавшую бросить свою беспомощную мать, которая по воле случая оказалась в страшной беде. Пойми, Рита, я все могу тебя простить. И твою слабость, грубость, равнодушие, даже не любовь. Но способность совершить предательство по отношению к самому родному человеку, к своей родной матери, нет. Простить это выше моих сил. Подожди, но это же не предательство. В глазах Маргариты заблестели слезы. Это просто мое бессилие, страшная усталость. Понимаешь, я просто боюсь сойти с ума. И снова не так, замотал Степан головой. Ты обманываешь сама себя. На самом деле ты хочешь облегчить свою жизнь за счет жизни другого человека. И если ты это делаешь с собственной матерью, то значит, когда-нибудь сможешь сделать это и со мной, и даже с любым из наших детей. Зачем же мне ждать этого момента? Лучше уйти пораньше. Да ты что говоришь? Маргарита вдруг потемнела лицом. При чем здесь ты и наши дети? Притом, если ты устала, возьми отпуск и поезжай на море. Я тебе слова не скажу против. Я ведь хорошо понимаю, что силы у человека иногда оказываются на пределе. Но нельзя доверять свою мать чужим людям, которые в ней будут видеть только умалишенную. Хорошо. Но что же мне теперь делать? Растерянно спросила Маргарита. Что тебе делать? Начни с малого, ответил Степан. Для начала достань из шкафа обычный чайник и сделай для мамы чай. Она, кажется, очень хотела чаю. Пока ваши близкие рядом, старайтесь им нежность дарить. Своим ободряющим взглядом их в нужный момент укрепить. Простить их, когда они грубы, смолчать, когда им тяжело, и в час неприятный и трудный согреть их сердечным теплом. Пусть Бог благодати поможет не пасть нам в земной суете, но веру живую умножив, сердца сохранит в доброте. Служите всем ближним собою. Летят жизни временные дни. Спешите к любимым с любовью, пока еще с вами они. Просить об одном
России.